Короче, это вторая часть нового видео. Это наш новый пацан. Он снова вернулся. Вы его помните, вы его ждали. И я его нашел. Получай шарманку! Всем привет, с вами Зак. И сегодня вместе с вами мы будем разжигать костер. Сегодня, в общем, мы уже подготовили вот такую вот конструкцию. Вот, безопасную, чтобы огонь не распространялся. Все. Так, у нас сейчас несем камни. Я уже сходил половину, уже 3 бутылки уже налил вот сюда воды. Вот, как видите, вот в этот тазик, не знаю, нашли его. Вот. И будем готовить либо картошку, либо что-нибудь еще. Думаю, что-нибудь поесть. Так, тут у нас разрушил крушитель. Не очень удобно ходить. Можно замраться просто тупо. Солнышко светит, все как надо. Вот, как видите. Солнце светит, все, погода, птички чирикают. Вот. Так, ну там есть колесо. Можно к колесу пойти. В этом поле тишина. Чисто тишина большая. Просто тихо. А рядом машины ездят. Так, возьмем сейчас это колесо и покатим его. Так, идем. Катим. Сейчас у нас большой ветер. Сейчас идет сильный ветер. Он так дует. Камера по-любому трясется. Так, все. Ваня! Ой, крутка! Сейчас тут воду наливаем. Все, больше не надо будет набирать. Это мы сейчас все это выльем потом, когда костер уже полностью нам надоест. И Александр опять что-то задумал. Да, я много чего думаю. Все, тихо, тихо. Вот такая погода, в общем, видите. Руки я, конечно, заморал, пока ставили монгол. Идут трудоспособные действия. Так, вот они все это раскладывают пока что, вот так Все, видите. пошли, все. Как все они создают все это. Все из этого костра. Да. И немножко бензина. Иди ко мне. Да. На эту доску. Вот, все, вот. Теперь поджигай. Воняет бензином. Как вкусно воняет. Если что, берем сразу эту штуку и выливаем все. Вот. Сегодня мы поджигаем костер. Вот, все уже подготовлено, бензин лит. И сейчас будет искра, истинная искра. Давай, работай. Я боюсь. Так, отойдем немножечко подальше. Мало ли еще в лицо кому-нибудь летит. Или вспыхнет еще. О! Я что и говорю. Давай Всё, туши. бензина надо. Запахло бензином, ребят. Ой, как здесь тепло. В общем, что мы сейчас задумали? Задумали мы такую вещь. Поставить на вот эти вот эту вот нашу штуковину кирпичей. Вот. Вот у нас тут молот нашел. Давайте-ка сейчас посмотрим, как он его соберет. Не выливай! Костя! Мангал! Барсик! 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 Вот с помощью такого способа вы можете просто себе почистить дорожку или еще что. Это новый способ. Его придумал вот этот вот человек, который тоже что-то задумал, как обычно. Он все время что-то задумывает. И вот.
дальше картошку. Как вы видите, сейчас идет у нас небольшой пожарчик, так что давайте-ка мы ее немножечко еще добавим. Ребят, сейчас мы будем жарить сосиску на костре, а точнее на огне. А ты нафиг пленку не снял? Сосиска со вкусом палки. Вот так мы и жарим наши сосиски. Ребят, сейчас у нас уже все. Наступило утро. Ладно, не утро. Короче, у нас сейчас наступил вечер уже. Уже на улице темнеть начинает, уже вечер полностью. Солнце у нас начинает уже на закат идти. Как вы видите, да? Вот сейчас закат идет. Большой, хороший закат. Ну, в общем, как бы, что сказать. Ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Я пока что пойду прогуляюсь. Ну, прогуливаться мне придется очень, как бы, я просто для себя чисто пойду погуляю. Такая вот сегодня у нас погода классная. Как видите, у нас облака. Готово, на. Нет, пока еще не готово. А где третья? У меня она вообще горячая. Третья. Мое! I am the one, don't wait your time, don't need a gun to get respect up on the street. Надо поле притоптать. Ну что ж, все, мы уже все завершили. Сходили, костер развели. Вот, как вы видите. Вот, ну все.